Думал, ненавидеть вас сильнее уже невозможно. Но вы подняли нашу ненависть на какой-то запредельный уровень. Вы копнули такие глубины. Разбудили вековые залежи. Разлупили ядро земли, и оттуда хлынула огненная лава. Мы ненавидим вас. Каждого. Кто пришел, кто поддержал, и кто промолчал. И посылайте нахер всех, кто пытается втюхать нам сейчас какие-то лучики добра. На данный момент нам доступны только две опции. Страх и ненависть. А нет, страх тоже недоступен. Мы ненавидим вас. Вы пришли подло ночью на мою, на нашу землю. Вы украли у наших родителей старость, а у детей детство. Вы украли у нас весну. Она пришла, а мы ее не заметили. Но у нас еще будет много весен. А вы уже утонули во мраке. Мы постарели на 10 лет, но помудрели на 100 жизней. И все эти 100 жизней мы будем ненавидеть вас. За наших седых отцов, которые должны были бы коротать себе время с удочками, идут в тероборону. За детей, которые разливают коктейли Молотова и рождаются под бомбами. За каждого погибшего. За каждый город. За каждое вырванное с корнями дерево. За разрушенный роддом. Но мы все отстроим. Самые верующие из нас забыли о смирении и готовы грызть вам глотки, ломать позвоночники. Наша Ежеси на небеси отправить вас туда побольше. Наша Аминь, да чтоб вы сдохли. Вы говорили, что мы не нация, что нас нет. Но сейчас каждый украинец в любой точке мира услышал зов крови. Эти неведомые ниточки, сосуды, нейроны, они передали нам тот самый код нации, превратив всех нас в хорошо отлаженный механизм. Муравейник, где каждая мурашка тащит свою маленькую частичку. И из этих малюсеньких частичек мы выложим вам похоронный курган и напишем на нем. Нехерша стать. А потом наша ненависть мутирует. Она перерастает во что-то мерзко-брезгливое. И мы передадим это чувство миру как эстафету. А то ж доброго вечера. Мы из Украины.